Заболела девочка, 10 лет. А, Горло, когда кашляешь, что происходит? Скажи, пожалуйста. Ну, больно. Боль. Так. А эта боль как ощущается? Как комочек, как чешется. При кашле просто хуже становится. Хуже и больно. Мгм. Не знаю, как сказать. Просто больно. Мгм. Ну, утром больно. Сейчас более-менее не больно. Мгм. Утром было больно. Да, прямо очень больно было. Мгм. А вот этот кашель, он как будто бы, вот ты так кашляешь, как будто из горла этот кашель идет. Ты также ощущаешь, что кашель из горла или из груди? Из горла. Мгм. Да, поняла. Мгм. А этот кашель из горла больше справа, слева или вообще из горла? Вообще из горла. Мгм. Понятно. А нет ощущения, что как-то сухо в горле, или щекочет там, или как будто жидкость там какая-то? Ну, будто что-то. Ну, сухо. Сухо. Наверное, нет. Ну, не знаю. Пока непонятно. Тогда не будем отмечать. И тогда боль в горле по утрам получается больше, да? Да. Ну, хотя мы целый день еще не прожили, поэтому не факт. Да. И Может горлышко быть, и красное. вечером, может быть, в обед. Ага. Ну, нет, в обед нет. Берем все препараты, которые в патологию горла входят. Большая рубрика. Так. Мгм. И боль в горле. Так. И горло при осмотре красное. Так, внимательно смотрим. Красное, темно-красное. И есть налет на языке. Язык белый. Так. Язык белый, как обложенный. Мгм. Так, что еще беспокоит? Кашель, язык, горло мы посмотрели. Ну, от холода хуже. От Ой, холода. наоборот. От холода лучше, мы это выяснили с тобой. Ага. Тогда лучше горлу, лучше кашлю. Чему лучше? Лучше телу, Ага. лучше голове. Ну нет, Ага. лучше телу. Просто когда я даже ногу одну высунула, у меня все тело было просто огонем. Даже несмотря на то, что нога была. Может быть, у меня была температура тогда, мам. То есть потребность в прохладном воздухе, Да. в таком А может свежем. быть, у меня была температура? Ну, сложно сказать. Мы на момент сейчас смотрим. Хорошо. Так, хорошо. Мгм. Да. Так, мы немножко вышли, но все равно не страшно, когда мы заходим снова, у нас все симптомы сохраняются. Хочется больше лежать или двигаться наоборот. Какие ощущения? Не знаю. Сложно сказать. А еще скажи, пожалуйста, кашель, он с мокротой или без? Ну, утром был будто с мокротой, потому что он это самое. Когда я кашляла, будто вылетала мокрота. Мгм. А сейчас нету такого. Мгм. Так. И ощущение сухости, когда кашляешь, или какие в груди вот ощущения? Скажи, пожалуйста. Ну, ай, не зевать больно еще.
Зевать больно, да, посмотрим. Так, И кашлять сейчас немного больно. больно где? В горле, в еремной падинке. Мгм. А ощущение есть слабости или какой-то пустоты в грудной клетке? Ну, есть будто ощущение пустоты, но не в грудной клетке, а вообще везде. Мгм, мгм. Понятно. Мгм. Так, ясно. Ну, когда вот этот глубокий кашель у тебя такой, а, что ты чувствуешь? Ну, больно. Мгм, да, боль в еремной падинке, так. Сейчас посмотрим. Так, так, такого нет. Так, мы это смотрели, да. При кашле горло хуже. Так, мгм. В горло еще раз посмотрим. А в горле вот это ощущение, какое оно? Ну, в смысле? Ну, как будто бы, я не знаю, как будто бы у тебя там комочек или какие там ощущения, или жжет, или так, сейчас посмотрим еще какие тут ощущения есть. Жжение, щекотание, как будто комочек, как будто что-то болтается, может быть. Или в нос поднимается. Нету. Ага. Да При только зевании, да? если утром и больно. В ушке нет, ничего не отдает. Ну, Когда когда зеваешь. зеваешь, Да, вот. вот дает. Есть такой препарат, Иперикум называется. Ага. Хорошо. Какие-то еще ощущения про вытягивание горла? Помнишь, ты говорила, когда горло болит, вытягивать хуже становится Что? шею. Вверх это да, шея. Как сейчас? Проверь, пожалуйста. Прошло это? Ну, да. Прошло. Нет, не прошло. Не прошло. Наоборот, только можно сказать в каком-то плане хуже, потому что у меня начинает болеть горло. Угу, угу. Понятно. А пить насколько тебе хочется? Ну, не сильно. Ага. Так. А когда пьешь, лучше становится или хуже? Ну, не знаю. Пока еще непонятно. Угу. А аппетит кушать хочется или ну так, не сильно? У меня живот урчал. Хочется или не А сильно? самой хочется не сильно. Ага. Так. Аппетит просто посмотрим. Так. Аппетит снижен. Жажда не сильно выражена. Насморка нет, да? Ну, да, нету. Угу. Но хотя, наверное, есть немного. Ну, давай посмотрим. Ну, Попробуй я не посморкаться. хочу. Ну, нет.
Нету чистый носик. Ага. Так. Мгм. Жажда отсутствует, но без отвращения. Так. Мгм. Тогда пока не будем брать. Хорошо. Ну и самочувствие такое. Похоже, немножко покапризничать хочется, полениться. Да. Мгм. Так. Ничего делать не хочется. Ага, так. Сейчас посмотрим. Будто не выспалась. Мгм. Так. Мгм. Меняется настроение, будто не выспалась. Хорошо. Что-то еще, что важно мне знать? Нет, наверное. Мгм. Так. А вчера ты говорила о том, что была тревожность. Чего было страшно? Ну, всего. Мгм. Ну, препарат Лахезис Опять? показывает, да, что это препарат змеи. Он как раз при тревожности, такой подозрительности и хорошо перекрывает все симптомы. Все, будь здорова.